Вчера или позавчера я разговаривал, вот приняли закон, кто знает, кто не знает, о садовых обществах, о прописке. Если кто не слыхал, я могу в двух словах просто Я запитать. вам объясню, это страшная вещь. Это страшная вещь, это популизм. Это страшная вещь, я вам сейчас объясню, что будет происходить дальше. Я это вижу, я это знаю. У меня 10 тысяч садовых участков. Ребята, да, сегодня трудно прописаться. Но ты должен сделать экспертизу садового объекта, ты должен доказать, что он приводен для какого-то личного проживания, и, пожалуйста, прописывать. Это стоит деньги, кто нанимает юристов, кто кто. Что произойдет сегодня? Вы понимаете, у вас тяжелые Люди берут кредиты, люди берут то, люди берут то. Сегодня ребенка нереально куда-то Должен ребенка себе дом продаешь, квартиру там подаешь, не куда его выписываешь. Что произойдет сегодня, когда он вступит в силу? Я вам скажу просто просто-напросто можно прописать, ну, условно, собачью будку. Это будет, это так и не будет. То есть, ну, ну пример, не, не все же родители порядочные. А там порядочные, да, у нас есть много людей, будем так говорить, что разные, и дети у родителей есть не очень. То есть летом выписывают садовый домичек, который вот, эти, вот такую вот досочку зимой там жить нельзя. Законно, законно. Прописали, дом продали. Ребенка выписали, э, квартиру продали. Куда ему дальше идти? Это, это, колоссальная проблема. Это, ну, этого нельзя. И даром, э, вы понимаете, если мы все говорим, что давайте принимать западную, опыт. А кто-то вот интересовался, или наши политики, что на Западе вообще удач нету адресов. Именно удач. У них нет вообще даже адресов. Потому что там про